арестованные за кражу моего сердечка. Советские цены, советское качество. Всем привет, друзья! Вы находитесь на канале Солнечного Маньяка, и в этом ролике мы продолжаем исследовать Узбекистан со всеми его самыми древними городами. Этому городу, в котором мы находимся, около 3000 лет. Он пережил на себе, как и другие многочисленные древнейшие города Узбекистана, многочисленные нашествия и до эллинистический период, и нашествия Александра Македонского, и Армению, и парфян, и монголов, и многих-многих других завоевателей. Сегодня в этом ролике мы расскажем вам, почему же этот город, старый город Бухары, считается еврейским местечком. Почему здесь сюда возвращаются евреи из Израиля и из всех стран мира? Почему этот город обладал редкими знаниями, которые появились здесь раньше, чем в просвещенной Европе? И как здесь уживаются зороастрийцы, христиане, мусульмане и иудеи? А пока ставьте палец вверх этому ролику, подписывайтесь на мой канал, и мы начинаем. В этот город мы прибыли из Самарканда. Пара часов на комфортабельном поезде, и вот мы на месте. Когда приезжаешь в Бухару, ты приезжаешь немножечко за город. Почему же железнодорожная станция находится не в городе Бухара? На самом деле она там находится еще со времен Российской империи, когда встречали императора, который прибывал в это место. И чтобы не показывать город и его недостатки, построили станцию там, где эти недостатки будут максимально незаметны. Именно поэтому там построили его усадьбу, там построили станцию, и получилось, что получилось. И до сих пор это живо до наших дней, скажем так. И до сих пор в наши дни станция находится немножечко за пределами Бухары. По моему скромному мнению, волноваться подданным Его Величества явно не стоило. Бухара по своей древности, количеству достопримечательностей и историческому наследию не уступает самым колоритным городам мира, и такую жемчужину стоило бы показать многим мировым правителям. Одним из главных плюсов этого города является его компактность. То есть здесь все точки, все важные исторические достопримечательности, они располагаются примерно в одном месте. То есть можно пройти буквально, то есть город похож немножечко на игрушечный, потому что здесь все в пределах старого города, и здесь все в пределах какой-то шаговой доступности, скажем так. Но несмотря на это город уникальных ремесленников, город уникальных купцов и город, в котором открылись невероятные знания, которые позже вывезли в Европу. Знания об анатомии, о медицине и о многих других науках. Все это, многое из этого было написано мудрецами, которые жили здесь, в этом маленьком игрушечном городе. Как и многие другие города Узбекистана, Бухара пережила на себе множество различных империй, начиная от Греции времен Александра Македонского и заканчивая Чингисханом. Археологические раскопки показывают, что прогрессивные, опережающие свое время технологии в Бухаре имелись вплоть до исламского нашествия 8 века нашей эры. Ну что, друзья, написано здесь, что Варахша, которая находилась рядом с Бухарой, это был более древний город, и, значит, рядом с ним, пожалуйста, вот изучали оазис этот, и обнаружили, что до прихода сюда ислама, то есть примерно до 7-8 века нашей эры, здесь была очень развитая цивилизация, то есть по каким-то артефактам об этом могли судить, и нашли какие-то очень уж изящные там предметы искусства, посуды и всего прочего, вот, и можем сказать, что эта цивилизация закончилась как раз после вот этого завоевания. Несмотря на то, что история Бухары знает множество различных периодов, одним из самых интересных из них можно поистине считать период существования независимого Бухарского ханства. Его образовала династия шейбанидов примерно в XVI веке, и просуществовало оно примерно 4 столетия. Идея о независимости Бухарского Эмирата от других стран Центральной Азии, а также Российской империи, особенно отчетливо звучали здесь в XIX веке, когда весь мир был окутан аурой самоопределения народов. Вот, друзья, очень важная мысль. Изучаем человека, который как бы позаимствовал идею младотурков в Стамбуле, да, и решил устроить младобухарцев. В общем, идеология тоже националистического характера в Бухарском Эмирате. И вот то, что он делал, он на самом деле молодец. Он выпускал газету, и здесь что написано. Если в мозгу ничего не изменится, да, не стоит ожидать каких-то изменений в обществе.
Действительно, без значительных перемен в сознании людей никаких результатов не добиться. Однако, судя по всему, у Бухарского Эмирата с этим проблем никаких не было. Некоторые его граждане оказались патриотами своего государства даже после того, как оно перестало существовать как независимая территория. Ну что ж, то место, где мы сейчас находимся, это место связано, конечно же, с тем периодом, который называется Бухарский Эмират, когда Бухара была вовсе не территорией Узбекистана и, в принципе, вошла в нее сравнительно недавно, если мы рассматриваем весь период истории. И хочется даже рассказать интересную легенду про очень богатого человека, который вложил все свои деньги и слитки в швейцарский банк и сказал, что когда Бухара станет снова независимой, все эти деньги можно будет с этого банка снять и раздать жителям города. А почему он так сказал? Смотрите дальше. Этим человеком, по преданию, был никто иной, как последний бухарский эмир Сеид Алим-хан. Когда в 1920 году Красная армия вторглась в город, эмир вывез из страны целые караваны с золотом, драгоценностями и ценными рукописями. Однако точное местоположение этой казны, несмотря на слухи о швейцарских и других европейских банках, до сих пор ничем не подтверждены. А сам эмир скончался в 1944 году в столице Афганистана, так и не дождавшись освобождения своей страны. И хотя Бухарского Эмирата больше не существует, все величественные места его главного города хорошо сохранились до наших дней, и мы с удовольствием отправляемся их изучать. Бухара, как принято считать из названия, и это заметно, это родина бухарских евреев. То есть здесь было огромное еврейское сообщество, и практически весь старый город принадлежал как раз-таки им и их роду деятельности. И, как нам вчера сказал таксист, многие бухарские евреи, которые уехали, они уже постепенно возвращаются, приезжают сюда, выкупают те самые дома, которые принадлежали их родственникам, заново, чтобы жить здесь. Бухарских евреев действительно можно назвать одной из древнейших общин диаспоры. Из-за того, что наибольшее количество из них проживало именно в Бухаре, европейские путешественники дали им такое название. В старом городе у них были свои лавки, мастерские и многие другие промышленные здания. Помимо евреев, на облик старого города повлияло и распространение ислама, а также расширение владений Амира Тимура, о которых я рассказывала в своем ролике о Самарканде. Ссылка на него будет внизу, в описании. В наши же дни старый город Бухары входит в список наследия ЮНЕСКО, и, гуляя по этим улицам, можно с легкостью понять, за что именно. Почти на всех зданиях, в которые мы заходим, сбоку написано, что, во-первых, под охраной государства, во-вторых, что в основном 15-16 век, а некоторые даже раньше. Посмотрите, насколько выцвела вот эта колонна, видно, что она оригинальная. Может быть, ее реставрировали. Ну, посмотрите, какое чудо здесь лежит. Кс-кс. И даже не встанет. Удивляет и то, что концентрация достопримечательностей и исторических мест здесь настолько плотная, что гробницы 13-14 века могут найтись в буквальном смысле на каждом шагу. Ну вот оно, еще одно священное место посреди торговых рядов и в центре города. Здесь правильно написано, что в Бухаре памятники, да, или могилы святых, пророков и так далее можно найти в любом абсолютном месте. Даже в общественном, рядом с общественным туалетом, да где угодно просто, на кладбище, например, в любой части города. Иногда в Бухаре начинает казаться, что ты полностью погружен в 13-15 век. И именно в этот момент среди этой древности все же начинают пробиваться лучи современной цивилизации. Так, друзья, древность древностью, но грин-карта. Обязательно должна быть очередь на нее. Возможность выиграть, как говорится. Разумеется, любой человек, гуляя по старому городу, не может не увидеть главного минарета, который словно возвышается над всем городом. И если сейчас он служит своего рода маяком и визитной карточкой Бухары, когда-то с его вершины сбрасывали неугодных правителям людей. Посмотрим, так ли страшен Пол Калян на самом деле, или это всего лишь легенды. Неотъемлемой частью истории этого города и, в принципе, Узбекистана является монгольское нашествие. Как говорится, с кем оно не было, с кем такого не случалось. Но на самом деле позади меня находится та самая мечеть, которую великий Чингисхан решил не разрушать. Когда он дошел до этого места, когда он пришел до этого города, почти все религиозные постройки так или иначе пострадали. Но, как говорит легенда, он пришел сюда, поклонился перед ней и решил оставить. Таким образом,
Это очень древний минарет, это очень древняя мечеть, и она сохранилась до наших дней. Как уже было сказано ранее, Пол-Калян неразрывно связан с легендами о самых страшных казнях людей. Одна из них – история про жену правителя Бухары, которую очень ревнивый супруг, в очередной раз заподозрив в неверности, приказал сбросить с мечети. Однако жена, оказавшись мудрой и хитрой, попросила разрешения на то, чтобы как следует приодеться для этого события. Ей разрешили, и одежда настолько смягчила ее падение, что она оказалась жива. Второй раз, разумеется, никто не стал ее скидывать. Конечно, не стоит забывать, что вся эта история не больше, чем басня. Однако, что не подвергается никакому сомнению в этой мечети, так это искусность, с которой она построена, а также уникальность материалов, использованных при этом строительстве. Сейчас делают мозаику мою для реставрации, делают, но она прослужит максимум 15-20 лет. Рассмотрев во всех деталях это уникальное в своем роде сооружение, мы отправляемся к самой центральной части старого города Бухары. Ну что, друзья, центральнее уже некуда. Это, конечно же, одна из центральных площадей города Ляби-хаус, которая переводится в буквальном смысле как «около фонтана». И это один из источников воды, из которого брали, из которых черпали. Сейчас, конечно же, здесь вокруг коммерция. И та точка, где я стою, практически единственная, которая дает возможность сфотографироваться, полюбоваться природой, лебедями и так далее. Потому что все остальное место занимает ресторан, естественно, но место невероятно живописное. И здесь действительно приятно находиться, особенно в такую солнечную погоду, с которой нам сегодня объективно повезло. В любое время года и, кажется, даже в любое время суток в этом удивительном месте без войн и катаклизмов всегда множество туристов, которые заполняют все улицы города, меняя даже сам облик Бухары. Друзья, гуляем мы по городу, и, конечно, несмотря на то, что здесь есть определенное какое-то производство, да, здесь есть другие отрасли промышленности, видно, что основная, как говорится, да, основной заработок города – это, конечно же, туризм, да, потому что здесь их действительно очень много. Весь центр просто окружен хостелами, отелями, дворами, да, и кафешками с ресторанами. И сейчас туристов очень много. Причем самое удивительное лично для меня, что туристы приезжают не только, да, там из СНГ, не только из как бы постсоветского пространства, но здесь еще очень-очень много туристов из Европы, из Кореи, из Китая. То есть, как раньше, в древние времена, да, Бухара была таким центром мира, скажем так, да, с разными национальностями, для разных вероисповеданий. И сейчас это тоже своего рода такой многонациональный магнит, который притягивает людей из разных концов земного шара. Учитывая контингент дорогих гостей, можно сказать, что и стандарты чистоты здесь также подняли до высшего разряда. Смотрите, друзья, даже тут есть разделение мусора. Не везде даже как бы на наших просторах это есть. Вот, чисто европейский стиль. Чистота, порядок в центре. Несмотря на столь значительные перемены в лучшую сторону, Бухара все же не забывает и о том, что она некогда была одним из ключевых городов на Великом Шелковом пути. А значит, обойтись без шикарных торговых рядов здесь просто нереально. Долго думали издалека, что это. На самом деле вот такие интересные торговые ряды получаются здесь. В таких палатках. Так это выглядит. Опа. Рынок своего рода. На этих улицах, наполненных всевозможными товарами для любого покупателя, можно найти и следы местного творчества, которое обличает консюмеризм современного человека. Ну что ж, дорогие друзья, позади меня портрет того самого человека, который всю жизнь на что-то копил. Кто-то на бытовую утварь, кто-то на технику, кто-то на мебель, кто-то на машину. И все время находил оправдание для того, чтобы не путешествовать, не изучать наш мир и не посещать различные страны, которые предлагают множество занимательных вещей. Поэтому, друзья мои, если вы мне пишете или говорите, что вот, у меня нет денег, в отличие от тебя, завидую тебе, Кристина. Нет, на самом деле вы копили, вы были тем самым Плюшкиным из «Мертвых душ». И вот ваш, как говорится, портрет из кастрюль, которые вы накопили, собрали, вместо того, чтобы собирать и коллекционировать впечатления, что есть самое дорогое в нашей жизни. Разумеется, коллекционировать впечатления намного лучше и приятнее, чем тратиться всю жизнь на вещи, которые вряд ли будешь использовать. Но разве здесь, глядя на эти ряды из уникальных и ярких изделий ручной работы, можно устоять от соблазна и уехать пустыми руками? Ну что, несколько двойственная ситуация возникает, друзья. С одной стороны, хочется сказать, что слишком уж много здесь торговых рядов. С другой стороны, вспоминаешь, что Великий Шелковый путь, во-первых, а во-вторых, настолько они
красивые, настолько они интересные, настолько интересно наблюдать за каждым узором, за каждой керамикой, за каждым ковриком, что хочется перестать, на самом деле, возмущаться, да, и ворчать по этому поводу. Попытки не приобрести на торговых рядах Бухары ничего, разумеется, не увенчались успехом. Главное в такие моменты не забывать хотя бы о золотом правиле Востока и базара. Друзья, не забываем, что все-таки Бухара и, в принципе, Узбекистан – это то место, где можно и даже нужно торговаться. Поэтому, если вы сюда приезжаете, если вам дают какую-то цену, особенно на базаре, помните о том, что это всегда не окончательная цена. И в большинстве случаев, если вы предложите чуть поменьше, люди согласятся. Поэтому это не то, что рекомендация, так нужно делать. Это просто обязанность ваша здесь. Ну а если торговаться не ваш конек, можно просто выйти за пределы старого города. Цены вас во многих местах приятно удивят. Да, очень доступная цена. 300 сум, сколько это? 3 рубля, друзья! Советские цены, советское качество. Помимо цен, Бухара за пределами самого центра продолжает удивлять своей величественной архитектурой, примеры которой встречаются в самых неожиданных местах. Друзья, ну посмотрите, какое чудо находится позади меня. Это просто настоящая плетеная корзинка или, я не знаю, произведение искусства, честно сказать, потому как вымощено оно и настолько компактное, и настолько как игрушечное, но это, естественно, мавзолей. Сама планировка улиц в спальных районах также заслуживает отдельного восхищения, особенно в том случае, если вы коренной житель мегаполиса и ребенок эпохи небоскребов и модернизма. Все улочки, даже за пределами как бы старого самого центра, везде вот такие вот переулки, господи, мне очень нравится. Надоели в наше время уже вот эти небоскребы, вот эти вот перекладывания плиток, вот эти вот, я не знаю, выше только звезды. Мне нравится вот такой стиль. Друзья, ставьте лайк, кто согласен со мной, и кто больше предпочитает маленькие домики, небольшие, да, и узенькие улочки, чем небоскребы и технологии. Можно сказать, что такой уют на улицах города объясняется не только спецификой урбанистики, но и желанием местных жителей сделать свои дома интереснее и красивее. Каждая дверь здесь, даже чьего-то дома, это просто произведение искусства. Все резное, такое вот эти ручки. Боже мой, напоминает очень Мальту. Если вы не смотрели еще этот ролик, пожалуйста, ссылка будет в описании. Наслаждаясь каждым закоулком города, мы постепенно добираемся до настоящей сказки и шедевра исламской архитектуры – медресе Чор-Минор. Так, ну что, друзья, мы находимся возле мечети Чор-Минор. Почему называется Чор? Чор – это корень, означает 4. Как вы видите, здесь, ну, здесь не видно на самом деле, но здесь 4 купола. То есть, например, в Ташкенте, кто не видел этот ролик, посмотрите, базар Чорсоу. Да? Почему так называется? Потому что там 4 входа. Соответственно, здесь то же самое, да, 4 входа. Считается, что узоры на этом медресе могут отображать все 4 доминирующие религии – ислам, христианство, иудаизм и буддизм. Так это или нет, разгадать сложно, но еще сложнее понять, как это явно религиозное учреждение сочетается с марксистско-ленинистской утопией, расположенной прямо напротив него. Вот он, настоящий коммунистический рай, да, прямо напротив мечети. Все, как говорится, сочетание в контрастах, да, то есть здесь у нас религия напротив, да, а здесь коммунизм, мой любимый. Не, на самом деле барахолка очень классная, то есть тут, смотрите, Пушкин, Ленин, ну, все в традициях советского человека. Военные билеты, старые ордена, портреты вождей народов, приемники, книжки и бюст Сталина, соседствующий со скульптурой Пушкина. Кажется, в этих рядах из раритетов можно действительно застрять надолго. Так, ну что, вы арестованы за кражу моего сердечка, друзья. Вот он, настоящий рассадник тех, для кого раньше трава была зеленее, небо голубее и так далее. Ставьте палец вверх, если хотите жить в современности, и комментарий, если хотите, назад в СССР.
Если вы думали, что советская ностальгическая барахолка – это единственное место, где во всей этой древности первых веков нашей эры можно почувствовать себя как дома, то вы ошибаетесь. В некоторых пейзажах Бухары также можно узнать что-то родное и тесно переплетенное с детством. Все равно, друзья, хоть Бухара – это исторический город, который пережил на себе огромное количество разных исторических событий, несмотря на международных иностранных туристов, да, которые приезжают, и несмотря на разделение мусора, все-таки за пределами центра буквально в 2 минутах уже ощущаются родные пенаты на самом деле. Как будто находишься у бабушки в деревне или в своем родном маленьком городе, поселке городского типа. То есть уже начинаются вот эти вот сарайчики, такие гаражи. Значит, люди там живут, да, в очень красивых домах, да, очень резные такие ручки домов, очень красивые двери. Вот, и здесь, например, мы идем, пожалуйста, прудик, все как надо. А это, друзья мои, все-таки не самая далекая от центра часть. Ну и еще, чем дальше ты идешь от центра, тем дешевле становится туалет. Что еще отличает Бухару, да и Узбекистан в целом, это легкость, с которой здесь можно завязать новые знакомства и даже обрести хороших друзей. Друзья, хотела поделиться уникальными впечатлениями. Я это не засняла этот момент, но в парке мы встретили очень милого пожилого такого человека, который продавал книги, и причем исторические, очень интересные, там про Бухарский как раз Эмират, про республику, да, Бухарскую, которая несколько лет буквально просуществовала. И мы сказали, что, к сожалению, да, несмотря на весь наш интерес, мы не можем увезти все те книги, которые планировали. Мы у него приобрели всего одну, ну, 2-томник на самом деле, про Бухарский Эмират. Он сказал: надеюсь, друзья мои, это не ваш последний приезд. Жду вас в следующем году в Бухаре снова. Вот, поэтому приятно будет приезжать сюда, в этот замечательный, просто уникальный, на самом деле уникальный город, и знать, что тебя кто-то ждет. Договорились встретиться на том же месте, как раз вот в этом лесу, где мы находимся и где он продает свою коллекцию книг. Тем не менее, если нас, как гостей столицы бывшего Бухарского Эмирата, видеть рады, история города знает и множество жестоких расправ над теми, кто был не согласен с политической властью Эмирата или совершал какие-либо страшные преступления. Для того, чтобы посмотреть, насколько демократия была распространена в этих краях, мы отправляемся в самое показательное для этого место – в Бухарскую тюрьму. Так, друзья, вот так выглядела долговая камера для должников. Так, ставьте лайк, у кого было вот это вот после поездки или после трат, после праздников. В такой яме находились люди, реально. Вот так они примерно сидели, и это все ущелье. То есть вот, пожалуйста, арка, и под ней так вот крепость. То есть отсюда, конечно, сбежать практически нереально. Это мрачное место получило название Зиндан, что в переводе с персидского означает «темница» или «яма для содержания заключенных». Она состояла из нескольких долговых камер, карцера и подземной темницы, выложенной из жженого кирпича диаметром около 5 метров и глубиной 6,5 метров. Вот в такую камеру, значит, 6 метров, просто людей опускали и поднимали на веревке. Я просто даже не представляю, как. Вот, и вот там сидит бедный узник, наглядно, как это выглядело. Очень страшно, если честно. Разумеется, этот Зиндан был лишь одной из частей огромного исторического комплекса, располагавшегося здесь с незапамятных времен. Ну что ж, друзья, мы находимся около крепости Арк. Она действительно необъятная, она гигантская по своим размерам. И говорят, что она существовала здесь, точнее, какое-то построение существовало здесь аж с 5 века нашей эры. Так это или нет, доподлинно сказать сложно, но то, что здесь нашли какие-то археологические уже раскопки, то, что здесь уже было поселение в это время, отрицать, конечно, очень сложно. Ну а мы, в свою очередь, ленивые люди, как говорится, которым лень пройти буквально несколько метров, где-то минут 10-15 обходили ее со всех сторон. И пока ты обходишь ее, очень интересно, можно посмотреть, где новодел, да, а где старое, то, что осталось, например, по кладке. А у нее очень интересная архитектура, как вы видите, то есть между блоками засунуты вот эти вот деревянные такие палки, да, вот, и таким образом крепость лучше держится. И, конечно, создана она в традиционном для Бухары стиле, в песчанике. В течение многих веков Арк оставался главной резиденцией Бухарского эмира, который именно отсюда управлял страной.
Кроме того, это место стало пристанищем множества известных писателей и философов, одним из которых был Омар Хайям. Тем не менее, крепость пережила и множество кровопролитных моментов. Когда воины Чингисхана захватили Бухару, Арк был разграблен и разрушен. А в начале 20 века крепость окончательно пала под ударами Красной армии. Сейчас здесь располагается музей и царит, казалось бы, полное спокойствие и умиротворение. Удивительные сюрпризы поджидали нас дальше, когда мы поднялись на верхний ярус крепости. Здесь остались постройки 13-16 века, а также замечательные виды, которыми можно наслаждаться вечность. Ну что ж, дорогие друзья, вот такое замечательное место. Еще лучше, что сейчас уже будет закат, потому как мы находимся в археологическом парке. То есть Арк представляет из собой, конечно же, целую плеяду раскопок. И первый хороший момент. Здесь можно проследить, посмотрите. Здесь видно, да, что некоторые туннели, некоторые арки, в прямом и переносном смысле, они прорыты внутрь, глубоко, да, а некоторые, наоборот, выглядят как холмы. Второй хороший момент – это, конечно же, замечательные виды, кругосветная, как говорится, панорама на все стороны этого замечательного, необыкновенно красивого города. Разумеется, одной из главных исторических и религиозных достопримечательностей Бухары можно считать медресе – мусульманские религиозные заведения, во многих из которых мы, изучая, обнаруживаем общие черты с медресе Ташкента и Самарканда. Здесь, получается, тоже медресе, и тоже в основном занимают торговые ряды сейчас, лавки, где можно купить различные сувениры, украшения, изделия ручной работы. Ну, потому что, а что еще сделать, в принципе, можно из медресе, да, если оно больше не действует, если здесь больше не занимаются, в принципе, у вас есть вариант либо сделать кафе, либо сделать какие-нибудь торговые ряды. Несмотря на то, что медресе в наше время – это скорее огромные базары под открытым небом, особенности их архитектуры и их количество в Бухаре могут о многом нам рассказать. Ну что ж, друзья, буквально 2 шага от вот этого медресе, и вы находитесь уже в другом медресе, очень похожем по архитектуре. Что это нам говорит? О чем это нам говорит? Об невероятной просто религиозной силе и об интересе, собственно говоря, к изучению ислама, да, его веры. Поэтому все это вот так прям по кругу. Медресе, медресе и медресе. Помимо прилавок с красочными платками и выдающейся керамикой, нам удается найти уголки с аутентичной историей этих мест. Вот так проходило обучение. Вот так выглядит подставка для книг, для литературы. Вот то, что сохранилось, записи какие-то, да, старинные. Вот, пожалуйста, почерк на столе, не знаю, каллиграфическая какая-то доска. Вот. И здесь надпись «История, значит, династии» на персидском языке. Потому что, например, на нынешний современный узбекский, фарси, персидский язык древний, оказал огромное влияние. Поначалу можно поразиться тому, как же люди перемещались по таким маленьким, как в «Алисе в стране чудес», комнатам. Однако местный гид рассказал нам, для чего на самом деле были созданы такие проходы. Да, то есть такая двухэтажная получается. Снизу, пожалуйста, и сверху. А двери-то низкие, потому что тепло должно было сохраняться. Вот. И когда они такие, то легче это все сохранить. И поэтому отапливается в должной степени помещение, в котором вы живете, в котором вы спите, где проходит ваша жизнь. На первый взгляд может показаться, что все медресе здесь абсолютно одинаковые, и отличить их друг от друга, будучи новичком-любителем, просто невозможно. Однако некоторые из них точно западут в вашу душу и смогут удивить вас креативностью местных владельцев. Сегодня целый день, да, мы говорили о том, что многие медресе здесь, и не только здесь, в других городах Узбекистана превратились в коммерцию и тесно с ней переплетены. Так вот, друзья, здесь, именно в этом медресе, мы нашли уникальную просто вещь. Не просто какие-нибудь торговые лавки, ковры, молот, наковальня, сувенирчики, а настоящая парикмахерская. Вот это я понимаю, вот это новинка, вот это классно. Сегодня нам несказанно повезло. Сразу после того, как я засняла этот шедевр коммерции, в дверях появился хозяин этой парикмахерской, а также по совместительству гид и настоящий знаток этого и соседних медресе. Именно он и открыл нам закрытый для обычных туристов мир исламских школ, который так тщательно скрывался за коммерческими лавками. Есть медресе по-разному.
как школа. Есть медресе как университет. Есть медресе как училище. Сейчас современное. Есть медресе как караван-сарай. Есть медресе как гостиница тоже. Да. Там, которые шелковым путем пришли, отдыхали там. Тоже выглядит как медресе. Вот, который один архитектор построил, это так медресе выглядит. Смотрит они, это удобно, красиво. И они все также в виде построили медресе. Караван-сараях тоже, гостиницы, колледжи, училища. И у них было тоже направление по-разному. Вот не все были религиозные, как сейчас, как у нас. Был архитекторский, был докторский, математический, юридический и религиозный. Медресе во многом были похожи на университет с общежитием или на школу-интернат. Учащиеся этого заведения не только ходили сюда на занятия, но и проживали здесь на постоянной основе. Основном дворяне занимались, учились, отдыхали, спали, кушали здесь. У своих комнат это после вечера был, или когда жарко будет, там они делали свои комнаты, спали. Если еще слишком жарко будет, они в классе учились, там прохладно. В ходе прогулки по периметру медресе мы обнаружили огромное количество тутовника. Оказалось, что он здесь высажен совсем не просто так. Использовали на строительных материалах, на брусчатке, на таких вот здесь. И вместо арматуры, вместо бетона использовали его между стенами, чтобы держать это полное крепость. После тура по внешним фасадам мы отправились внутрь, изучать комнаты, доступ к которым запрещен простым смертным. Но только не нам и не с таким проводником. Здесь реально очень... Здесь поставим, никто Да не не, нормально. Уже пролез. Пролез, реально очень высокие ступеньки просто. Жесть. Именно в таких закрытых для туристов комнатах можно узнать, как же на самом деле обустраивали свой быт ученики и преподаватели медресе. Холодная комната, здесь прохладно. Ага. Сам в другом месте, чем здесь. И что здесь хранили? Продукты Продукты, какие-то, да? овощи, овощи здесь сохранятся. Да, лучше холодильника. Да. Раньше холодильника не было. Да, только такой вариант оставался. Условия жизни здесь, несмотря на очень продуманную планировку, при детальном изучении можно назвать поистине спартанскими. Здесь ведро с кружками, шампунь, кондиционер, полотенце, халаты. Вот здесь видится, будет у него такие, типа как баночка, слив есть у него, ну там все закрыто с мусором. И они мылись. Кроме того, что мы получили полный обзор всех особенностей жизни в медресе, наш проводник окунул нас и в мир мусульманского богослужения. Чапан одевает, голову салат и читает азан. Разумеется, как и любая другая религиозная, по большей части школа, медресе всегда обладала строгой иерархией и жесткими вертикальными отношениями между учащимися и преподавателями. Старший мулла управляет медресе. А если еще хотят, старший мулла стать, это который муфти называется. Они отправили в Арабистан и изучали 6 год там учились. Арабистан. Это араб знает, да, араб? Да, Саудовская Аравия. Да, правильно. Но самое удивительное ожидало нас впереди. Выяснилось, что узоры на стенах медресе – это не просто кружочки и квадратики, а настоящие послания для тех, кто знает арабский язык и увлекается исламской культурой. Все, да, я поняла. Вау, мы-то думали, да, смотрим просто, узор, орнамент, да, мозаика. На звездочку похоже, как будто, да. А на самом деле это всегда, да. Слова есть. Написано Аллах, Мухаммед, Аллах, Акбар. Вот так написано с мозаиками. Это мозаики и монолики только на религиозных медресах, действующих медресах есть. Чем больше гуляешь по территории медресе, тем больше задаешься вопросом, как люди, которые здесь учились, могли не запутаться в этих тоннелях и вообще пролезали в такие узкие проходы. Очень круто. Я бы такому не спустился, мне кажется. Будет. Тяжеловато. Сейчас будет.
Реально? Отсюда будем спускаться. Вот поэтому принес специально здесь. Другого выхода нет, закрыли уже. А, да? Да. Реально? Реально. Я думаю... Нет, ну невозможно, это прям как испытание каждый раз. Спокойно можно. Нет, ну можно, но... Что, реально? Попадаешь. И там закрыто А. просто. Чтобы вы выходили на лес. На этом наша экскурсия по медресе заканчивается. Как и заканчивается наше путешествие по удивительной Бухаре. Месту, которое до сих пор в мире небоскребов живет маленькими и уютными домиками. Месту, где пересекаются следы великой цивилизации с исламскими завоеваниями и советскими отголосками. И просто месту, где всегда можно встретить теплых, дружелюбных и душевных людей. Ставьте палец вверх, если вам понравилось это видео, или если после его просмотра вам захотелось посетить Бухару. Ну а мы поехали изучать наш мир дальше. Пока-пока!